Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Аль-Хакка. День истины. Маль-Хакка. Что такое день истины? Вама адрака маль-Хакка. Откуда ты мог знать, что такое день истины? كذبت ثمود وعاد بالقارعة. Самудяне и адиты сочли ложью бедствие. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. Самудяне были истреблены неистовым воплем. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Адиты же были истреблены ветром холодным, лютым. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. Он заставил его бушевать над ними в течение 7 ночей и 8 дней без перерыва. И ты мог бы увидеть людей, которые были повалены, словно сгнившие пальмовые стволы. فهل ترى لهم من باقية. Видишь ли ты кого-либо оставшегося от них? وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. Фараон, его предшественники и опрокинутые селения совершали грехи. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. Они ослушались посланника своего Господа, и тогда он схватил их хваткой превосходящей. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Когда вода стала разливаться, мы повезли вас в ковчеге, لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. чтобы он стал для вас напоминанием и чтобы запоминающее ухо запомнило это. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. Когда же подуют в рог один раз, وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. и земля и горы будут подняты и превратятся в песок за один раз, فيومئذ وقعت الواقعة. в тот день свершится то, что должно свершиться. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. Небо разверзнется, и в тот день оно будет слабым. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. Ангелы будут находиться по его краям, и 8 понесут над собой трон твоего Господа. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. В тот день вы предстанете, и ни одна ваша тайна не останется сокрытой. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Тот, кому его книга будет дана в правую руку, скажет: «Вот, прочтите мою книгу».
إني ظننت أني ملاق حسابيه. Я верил в то, что мне предъявят счет. فهو في عيشة راضية. Для него будет отрадная жизнь في جنة عالية. в вышнем саду, قطوفها دانية. где плоды склоняются низко. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Ешьте и пейте во здравие за то, что вы совершили в минувшие дни. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Тот же, кому его книга будет дана в левую руку, скажет: «Лучше бы мне не вручали моей книги». ولم أدر ما حسابيه. Не знать бы мне, каков мой счет. يا ليتها كانت القاضية. Лучше бы смерть была концом всего. ما أغنى عني ماليه. Не помогло мне мое богатство. هلك عني سلطانيه. Лишился я своей власти. خذوه فغلوه. Схватите его и закуйте. ثم الجحيم صلوه. Потом бросьте его в ад. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. И нанизывайте на цепь длиной в 70 локтей. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Он не веровал в великого Аллаха ولا يحض على طعام المسكين. и не призывал кормить бедняка. فليس له اليوم هاهنا حميم. Сегодня здесь у него нет любящего родственника. ولا طعام إلا من غسلين. И нет пищи, кроме сукровицы. لا يأكله إلا الخاطئون. Едят ее только грешники. فلا أقسم بما تبصرون. О да, клянусь тем, что вы видите, وما لا تبصرون. и тем, что вы не видите. إنه لقول رسول كريم. Это слова благородного посланца. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. Это не слова поэта. Мало же вы веруете. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. Это не слова прорицателя. Мало же вы поминаете назидание. تنزيل من رب العالمين. Они ниспосланы Господом миров. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Если бы он приписал нам некоторые слова, لأخذنا منه باليمين. мы схватили бы его за правую руку, ثم لقطعنا منه الوتين. а потом перерезали бы ему аорту.
فما منكم من أحد عنه حاجزين И никто из вас не избавил бы его. وإنه لتذكرة للمتقين Поистине, это назидание для богобоязненных. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين Нам известно, что среди вас есть считающие его ложью. وإنه لحسرة على الكافرين Поистине, это горе для неверующих. وإنه لحق اليقين Поистине, это непреложная истина. فسبح باسم ربك العظيم Прославляй же имя Господа твоего великого.